Следующий вопрос, номер 29. Предавали ли вы другую богиню ради носителя молний? Так, номер 30. Стоп. Вернемся к 29-му. Ну, насколько я помню, нет. А я помню Дэнни Арша. Ты же видела, что горлышко бутылки показало на меня. Да, потому что ты занимала половину окружности. Твой ветер оголяет мои ветви.